Привет, друзья! Меня зовут Наташа. Добро пожаловать на кухню умелой хозяйки. Готовим блинчики без муки с воздушной творожной начинкой. Так выпекала их еще моя бабушка. Блинчики получаются удивительно нежные, тоненькие и очень-очень вкусные. В описании под видео указано количество ингредиентов. Друзья, подписывайтесь на мой канал, найдете много вкусных и простых рецептов. В миску вбиваю 5 яиц, добавляю соль и 1,5 столовые ложки сахара. Все перемешиваю венчиком. Взбивать не нужно, достаточно перемешать. И теперь добавляю 5 столовых ложек кукурузного крахмала, можно заменить на картофельный. На одно яйцо 1 столовая ложка крахмала. Все хорошо перемешиваю, чтобы было без комочков. Но даже если небольшие будут, то в итоге они растворятся. И вливаю сюда 500 мл молока. Снова все перемешиваю. Также добавляю ванильный сахар, перемешаю и даю постоять 15-20 минут. Перед этим еще добавляю в конце пару столовых ложек растительного масла. Я обычно выпекаю даже двойную порцию, потому что блинчики настолько вкусные, что улетают мигом. Тесто получается очень жидкое, как вода, но не пугайтесь, так и должно быть. Сковородку смазываю растительным маслом. Обязательно перед тем, как наливать тесто, я его перемешиваю, так как крахмал оседает. Наливаю где-то пол-половника блинной смеси, распределяю по сковородке и обжариваю до золотистости. Блинчики жарятся очень быстро, поэтому не отходим от плиты, смотрим и переворачиваем. И таким способом пережариваю всю блинную смесь. В процессе выпекания, если блинчики вдруг начинают слегка приставать к сковородке, то снова смажу еще раз растительным маслом. И не забываю обязательно перемешивать. Блинчики жарятся очень быстро. Посмотрите, какая у меня стопка получилась. Тоненькие, удивительно, какие они. И по вкусу, ну, это что-то. Они уже вкусные сами по себе, но у меня сегодня другие планы. Я приготовлю начинку. В творог я добавила сахар, ванильный сахар. И теперь мне понадобятся яйца. Я отделяю белки от желтков. Желтки я выкладываю в творог, а белки потом буду взбивать. Начинку хочу сделать очень воздушную, необычную, и покажу, как я ее делаю. Блендером перебиваю творог с желтками и с сахаром до вот такой вот пышной однородной смеси. В белки добавляю немного соли, где-то пол чайной ложечки, и взбиваю до крепкой пены. Вот до такой, которая даже не выпадает из миски. И теперь эту пену я добавляю в творог. Аккуратно снизу вверх перемешиваю, стараюсь так, чтобы масса осталась воздушной. Форму для запекания смазываю растопленным сливочным маслом. И буду формировать блинчики. Кладу большую столовую ложку с горкой начинки, ее получается много, будет очень вкусно, и сворачиваю конвертиком, как обычно. Плотненько выкладываю в форму. Ну а теперь все блинчики смазываю растопленным сливочным маслом. Щедро, чтобы было повкуснее. Духовку заранее разогреваю на 170 градусов. Блинчики запекаются 50 минут. Если не хотите, чтобы верх золотился, то запекайте их под фольгой. У меня большая порция, как я уже и сказала, двойная. И вот столько у меня получается блинчиков. Но улетают они, поверьте, просто мигом. Посмотрите, в середине какая это прелесть. Много воздушной, пышной творожной начинки. Конечно, она очень отличается по вкусу от обычной, поэтому поверьте, что стоит заморочиться и приготовить именно такую. Ну а блинчики выше всяких похвал. С обычными они и рядом не стояли. Если видео было полезным, подписывайтесь на мой канал и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые вкусные рецепты. Желаю всем мира и добра. Всем пока!